При побоювання реалізація проєкту з будівництва новітнього корвету для вітчизняних військово-морських сил триває. Хоча цього року Чорноморський суднобудівний завод фінансування для його виконання не утримував. Схоже, що тепер про нього згадали і в керівництві держави. Проєкт новітнього корабля для вітчизняних ВМС кілька років розробляло у Миколаївське казенне підприємство «Досвідно-проєктний центр кораблебудування. Наприкінці 2007-го був оголошений результат конкурсу на реалізацію амбітної програми. Було видвинуто на продовження участвувати многим заводам в тендері поставить цього судна. В Тендери участвували завод імені судна комунара, завод залів, Кепченський, завод завод Океан і Чорноморський судостройний завод. Виграв по тим параметрам, які були тендер Чорноморський Чорноморському завод. Були підписані контракти. На строительство одного головного судна корабля значить, на Черноморском заводі. В проєкті будут, затраты, будут що це головний заказ, бы, ошибки, ошибки, і То есть серия должна бути із 4 судов. Здавалося б, процес пішов, але традиційне гальмо всіх добрих починань, брак коштів на тлі непевності державної волі, зіграло роль і тут. Корпус корвета урочисто заклали за участі експрезидента Віктора Януковича у травні 2011 року. Після цього держава, за великим рахунком, відсторонилася від процесу. Фінансування надходило із затримками не в повному обсязі. Терміни здачі головного корабля неодноразово переносилися. Втім, як ми пересвідчилися, проект не в безнадійному стані. Алтіський сахранний корпус. не отсутствует ржавчина, отсутствует какой-то там дефект, полностью живой реальный корпус кровет. Он спроектирован таким образом, что на сегодняшний день его назначение, боевой потенциал, боевая мощь судна, корабля позволяет значит, говорить о том, что у него перспектива есть, если доставить его до конца и поставить на баланс или на учет вооруженных военно-морских сил Украины. Значит, для того, чтобы достроить, как всегда, нужно деньги. В данной ситуации значит, на сегодняшний день закуплен 100% металл. Металл порезан, превращен в блоки. Блоки, если посчитать все блоки, которые есть, то они в целом составляют корпус с надстройкой, с якорными наделками, как единая структурная единица корабля. Но для того, чтобы соединить блоки, значит, нужно купить то техническое оборудование, которое входит значит, до момента монтажа и стыковки блоков. В данной ситуации все полностью оборудование, которое необходимо по спецификации, как главный двигатель, как дизель-генераторы, как просто любое насыщение, оно заказано и частично проплачено, а некоторые даже уже изготовлено в странах Европы. В, странах Европы. Значит, в этой ситуации и приостановлено строительство корабля значит, по двум причинам. Первое, отсутствие финансирования. А второе, значит, отсутствие комплектующих, которые идут в начинку корпуса корабля. На данный момент работы по строительству корабля остановлены по причине отсутствия финансирования, отсутствия документации, отсутствия, отсутствия оборудования, которое должно монтироваться в блоке. Поэтому, поэтому сейчас мы работы не выполняем мы на «Коровете». За основное оборудование и даже за часть вооружения уже сделана предоплата, то есть заключены контракты, выплачены авансы. Есть оборудование, которое, за которое произведена полная оплата, и оно должно быть поставлено в ближайшее время. Проблема возникает в связи с тем, что за это оборудование, даже уже полностью оплачено, нам сейчас придется платить дополнительные суммы денег на растамаживание, на выплату НДС. И это создает определенные трудности в условиях отсутствия финансирования. Мы имеем в виду не только финансирование работ завода, а и финансирование закупки оборудования, финансирование проектной организации, которая разрабатывает документацию для корабля, финансирование контрагентов, которые привлекаются для выполнения работ. Поэтому это целый комплекс вопросов. Вот мы не имеем в виду один завод. А что необходимо? Необходимо финансирование, необходимо принятие решения о том, будем мы строить этот корабль дальше и, соответственно, от размера финансирования будут зависеть и сроки строительства корабля. Даже та сумма, которая э, фигурирует в контракте на строительство уже на сегодняшний день требует определенных корректировок в большую сторону, в связи с тем, что за это время ну, изменились и цены на материалы, стало дороже, или вернее стало больше заработная плата. Э, электроэнергии и остальные энергоносители. Поэтому э, требуется пересмотр. Пересмотр э, общей суммы контракта в целом. А называть сейчас какие-то конкретные ну, цифры, ну просто нет никакой возможности. Это будет неправильно. Но речь идет о ну, миллиардах гривен. Проектна вартість першого корабля кілька років тому складала до 300 мільйонів євро. Відповідні розрахунки в гривневому еквіваленті сьогодні, звісно, суттєво змінилися в бік зростання. При цьому, як наголосив і Юрій Бірюков, йдеться не про один корвет, а про серію. Что такое наша армия, все уже и так, в принципе, понимают. Там сложно какие-то военные тайны еще сохранять. Плачевность ситуации знают все. Плачевность ситуации особенно по военно-морскому флоту тоже, в принципе, по военно-морским силам знают все. Нужны корабли, нужно поднимать экономику. Тут все настолько все сплетено друг на друга, что, в принципе... Ничего сейчас не мешает, ну, за исключением отсутствия в достаточном объеме средств в самом бюджете, запустить вот эту вот всю махину. Пять корветов – это достаточно мощные силы вот в рамках Черноморского бассейна. Нам нужны эти корабли, нам нужно давать работу николаевцам, и нам нужно создавать качественно новую армию. Вот это все и надо начинать готовить к 2015 там, и последующим годам. Потому что да, в марте месяце как бы из Крыма наших пацанов вывели. Потом в силу ситуации на Востоке, как бы проблемы вообще военно-морских сил, они как-то так чуть-чуть отодвинулись на задний план. Ну, ввиду Донбасского этого и Луганского конфликта. Но все равно наперед думать надо. Встречаете ли вы Такое же понимание и осознание у президента, у министра обороны. Абсолютно. Вот э, на их уровне, да, абсолютно. Тут дальше вопрос в деньгах, в бюджете, в э, бюрократии, вот во всем этом. Но это надо сейчас раскачивать просто. Понимание подразумевает не только осознание этого может быть, а готовность выделять на это деньги. А, ну, готовность выделять деньги это все-таки к премьер-министру. Это не к президенту и не к министру обороны, то есть как бы со стороны министерства обороны мы очень денег сейчас хотим, ждем, и министерство сейчас готовит э, потребности на 2015 год, а вот дальше это все-таки к кабинету министров. Часто о загальной ситуации на Черноморском суднобудивном заводе она не надто райдужна. Конечно, нам бы хотелось продолжить строительство корабля, а в настоящее время после всех реорганизаций на заводе работает примерно 700 человек, которые в настоящее время работают на заказах судоремонта, работают на заказах машиностроения. Надо сказать, что вот в условиях нынешнего кризиса загрузка невелика. Поэтому проблема остается, проблема загрузки остается. Если бы действительно мы продолжали строить корвет, то, конечно, эти бы проблемы, они бы исчезли. Потому что на корвете загрузка не только для нас, но и для наших тех, кто будет помогать нам, для наших контрагентов, для различных подрядных организаций. Ну то есть для всех, кто будет участвовать в строительстве корабля, а не только один завод. Как мы будем идти дальше? Со стороны администрации за подписью Меры Вадим будут подготовлены документы, которые будут направлены в адрес премьер-министра и президента. Конечное решение будет принято за президентом о дальнейшей судьбе этого корабля. Вынесут на бюджет, если в бюджете будет отдельная строка, и не нужно много расписывать, сколько нужно денег, а по деньгам есть два варианта. Законсервировать и не строить, или продолжать. То есть сумма денег может быть значительно маленькая, сумма денег может быть значительно большая. Сколько, сколько есть в государстве, в Министерстве обороны. Но пути решения этих задач со стороны и понимания Бирюкова, ну, для меня является привлекательным. Почему? Потому что он уже сегодня видит и общается с военным атташами других государств, европейских государств, которые знают и понимают, что нужно Украине помогать. И вот те комплектующие, главные двигатели, и другие, их можно сегодня получить в виде лизинга долгосрочного, в виде кредита долгосрочного, или просто подарить те, которые незначительную сумму стоят, и отдать их. И окончательно принять решение достройки этого корабля. Я думаю, что перспектива у него есть. Потому що в тому стоянні, яке знаходиться в воєнновооружених силы, морські сили України плачев нам нові бойові единиці, які можуть защитити рубежі нашої України, необхідно нужны розвивати судостроєння і в цьому создавать нові робочі места на території это області це дуже ефективно. І буквально вчора, в день морської піхоти, Миколаїв відвідав командувач військово-морських сил України. Він також прокоментував перспективи будівництва нових кораблів. У нас зараз по корабельному складу два серйозних проекти. Це перший карв проект. Це корвет проекту 8 250 який зараз будується на Чорноморському суднобудівному заводу. Відсоток готовності 43% складає. відсотка складає жовтні місяці. Було підписано контракт між міністерством оборони України та київським заводом Леніцька кузня щодо побудови двох артилерійських катерів. Класа Гюрза з таким розрахунком, що до кінця 2015 року будуть збудовані два артилерійських катера з можливостями виконання завдань, як на морі і на річці. І вони, ми щиро сподіваємося, що в 2015 році поповнять бойовий склад Корабельної військово-морської сил України. До речі, Гюрза теж проєкт розроблений казенним підприємством, «Дослідно-проєктний центр кораблебудування. Про центр і його діяльність розповімо в одній з найближчих передач.